Здравствуйте, с вами программа «Экипаж» на Первом национальном канале. Ирина Твердовская, Арес Шупенюк, Настя Юрченко, Алексей Мачанов. Вся наша дружная команда в очередной раз на очередном тесте на Киевской кольцевой гоночной трассе «Чайка» подводит итог недельному знакомству с Kia Чирата. Седанчик, который очень хорошо известен в нашей стране, начал свою жизнь много-много лет тому назад – как Киосефия, потом превратился в Шуму, и вот наконец дошел до своего пика. А именно так пик переводится с греческого имя Чирата. Так и никак иначе. Будьте с нами. Хорошо, там, где вы едете. Часто можно почути, что люди не могут выбрать между Хюндайом І Кіа між Кіа і Hyundai. Сіно солома, Сіно солома. Люди плутаються і часто навіть пишуть до нас і запитують. Так, кінець кінців, Kia чи Хюндай? Я вам відповідаю зараз на камеру: кінець кінців або Кія, або Hyundai. Принципової різниці нема. Kia, може, трошки дешевше була до останнього часу, однак це машини вирощені з одного ДНК. Розумієте? Це все одно що на одній яблуні. Яблуко з цього боку, де було більше сонця, чи яблуко з того боку, де було чуть менше сонця. Так не ставте собі цих запитань і не будете отримувати таких відповідей. Задок Чаратовський. я правильно сказав, задок мені відверто подобається. Тут видно лінію, тут видно е, якийсь дизайнерський посил, хтось сидів, хтось трусив мозгами, і щось в нього вийшло. Чого, однак, не можна сказати абсолютно про передок. Передок настільки нудний, настільки вчорашній і настільки не приправлений нічим, ну, як вирос обличчя. Розумний вираз обличчя ще не признак розуму. Ну? вчера раз относится к той ценовой категории автомобилей, которые мы особенно охотно берем на тест. вопрос, что далеко не все дают, потому что в нашей стране и так все от 10 до 25 тысяч долларов очень хорошо продается, и смысла продвигать автомобиль нету никакого. За всем, что движется, стоит очередь. вне привязки к цене. Что такое Kia Cerato? Мотор 1.6, дизель с э, изменяемыми фазами распределения, пятиступенчатая механическая коробка передач, привод на передние колеса, такой почти полноценный 45 половиной местный седан есть еще версия хэтчбэк к сожалению пока нет версии универсал просторный светлый Салон – это очень мудро, что все материалы в салоне сделаны светленькие. Может, он будет чуть более марки, чем черный, но зато в нем ощущение объема э, значительно превышает реальные объемы этого объема. Извините за многократное повторение слова объем. Как я вас запрошу в салон, нужно показать и одну дуже национальную табличку. Пришпандьорену не найкращим чином. Ось, бачите? Луцький автомобільний завод, одним словом, Луаз. Саме там збираються крупно-вузловою зборкою ці автомобілі. Дешевшими вони не стають, зауважте. Добре, йдемо в салон. Так ось, це стосується всього, всього світлого, білого і маркого, як нас люблять говорити. Тут цей пластик. Трошки щось не так і вже будуть плями. І цей ключ, за звичкою, не дивлячись, запихають сюди. А дірки тут нема. Дірка якраз в іншій площині знаходиться. Бачите, наштиркали ми з Мочановим. Я не знаю, довший мочановський, чи мій. Байдуже. Ключ тут. І це треба. Мате на увазе. Что далі с ним робити, не буду показывать, потому что всем все зрозуміло. Сидіть в машине. Приятно. Может быть, хочется кожаного хотя бы. Не говорю деревянного руля, но пластик такой достаточно приятный, руки не потеют, и как-то держать его в руках особого восторга нет, но он ничем не раздражает, и это реально очень-очень важно. На себя не ты ведь себя не штухайте, ничего из этого не выйдет. Поломать не поломаете, но нанервуетесь. Лишь вверх, лишь вниз посадки водителя. Позволяет очень удобно устроиться, ни за что не цепляться. И, в принципе, даже подлокотник и правый, и левый подобран таким образом, что не устает плечо. Хотя даже на, на более дорогих автомобилях эту проблему далеко не все смогли и сумели решить.